З вами Сергій, мій друг Рома. І короче, сьогодні ми вибралися на рибалочку. Ось такий ставок. У нас місце таке. Ось там. О, ми вже по два карася зловили, Зараз Рома закинув. короче, у него зашел, зашел как раз. Мончик, макарончик уже забыл два карася. Ебать, ну, муха, я шустрый. Ну, я так само. Зараз вам покажу. О, короче, в Ром, Рома Клея. вся рука в даже в мужчине. О, карасы я мне, карасок. Секунду. Вот такие карасы. Ну, короче, и зара я покажу своих хороших. Секунду. Короче, буду ждать, окей. Ну, и ось, короче, мои краски. Две штучки тоже. Так, зарадуемся на Рому. Ще зараз. А, як то? Коли Розо зловить карася, він буде знімати і я буду ловити вже. Бо якщо я буду знімати і ловити на удочку, мені буде дуже неудобно. Не знаю, чи ви бачите, але там дуже красиво випливає. Схвачалось, туда подевался. Я вижу. Рома сорвался. Да. Застыкал чуть-чуть. Мы ловим на тесто, тесто звездочку. Она садиме sad vidim za Что я с тобой не то? блин, Бля, знаю, что вам должен видно, благодаря свету и солнца. Ну, а на Рома за руклей. Блин, сорвался. Добрый буквы, кого Короче, вон ну, мы продолжаем. опа па ничего не делаете.